Насколько тяжело получился сегодняшний поединок по сравнению с предыдущим, если сравнивать? Ну, в принципе, каждый поединок по-своему тяжелый. Ну, наверное, может, дома помогают болельщики, да, свои стены. Ну, в принципе, плохо, что первыми пропустили. Забили бы первыми, они бы раскрылись, наверное. А так вот, ну, ничего страшного. Хорошо, что так закончилось все для нас. Сегодня футбол понравился всем болельщикам, наверное, скорее всего. Почему? Потому что... Я думаю, что две команды отдавались полностью на футбольном поле. Ну, конечно, Днепр немножко посильнее нас, это сто процентов. Почему? Потому что и в технике обязательно. То есть есть ряд много футболистов, которые, которые могут исполнить, то есть практически все. Но я скажу так, что я ребятам сейчас только говорил о том, что они ни в коем случае не слабее, они должны, наверное, призадуматься о том, что происходит вообще. И, наверное, прогрессировать в таком плане. Значит, результатом я недоволен. Игрой, ну, так возьмем так, это наша не лучшая игра. Я не хочу жаловаться на то, что у нас был труднейший матч ставлять Сеферополь э, в среду, но э, у некоторых игроков не хватило, не хватило на физические силы для того, чтобы исполнить какие-то какие -то, какие, -то, какие -то моменты. Сложная игра получилась. В плане того, что, в общем-то, насыщена оборона соперника, которая в первом тайме пять защитников поставила. Было сложно преодолевать, и та замена, которая была сделана, она была предусмотрена даже, потому что Сердюк фланги освободили, а, в общем-то, он не справлялся с теми обязанностями, которыми справился Роты. И, в общем-то, я рад, что мы победили, и ребята продемонстрировали ну, в общем-то, преимущество было и в первом тайме, и во втором, хотя она сознательно была нам отдана. Но, тем не менее, в общем-то, они выполнили установку и добились победы.